Здравствуйте, мои дорогие! Приветствую вас на канале Оксана Гудвин Винтаж. Продолжаем искать клад. Сегодня вот такой небольшой мешочек, но надежды я на него возлагаю большие. Достался всего лишь мне за $5. Почему бы не покопаться? В общем, не стала я в этот раз рисковать. Увидела вот тут что-то интересное, похожее на брошечку, ну и купила. В прошлом видео я так прям рискнула, потратила $20, и, в общем, разочарование у меня было. Так что решила немножко успокоиться и еще проэкспериментировать, как бы моя теория оправдается или нет. В смысле, дешевые вещи можно купить и найти тут классные вещицы, и дорого можно просто деньги потерять. В общем, ну ладно, сейчас начну видео не с мешочка, а покажу вот еще одну интересную вещицу, которую я купила. И посмотрите, это швейная машина. Это точилка, так я понимаю, видите, здесь такая вещь. Но я не сразу поняла, что это точилка. Я купила это вот как предмет, что это вот швейная машина. И знаете, она рабочая. Скажу вам, вот сейчас я вам покажу. Вот здесь вот, видите, а иголочка двигается. Если вам видно, видите, иголочка двигается. Тут вот этот механизм рабочий двигается. Я люблю швейные машины, у меня и тут есть машины, и в России дома тоже есть машинка швейная. Так что моя любовь к шитью, в общем-то, сподвигла меня вот на эту покупку. И здесь даже что-то написано. Написано Китай, Made in China, видите? Ну и пусть. Не сразу я увидела вот это. Так, ну а купила я ее, как сказать, подружку вот к своей вот этой швейной машинке. Сейчас я вам покажу. Пусть это вот здесь будет. Вот так вот. А это вот такая шкатулка. Швейная машина, но она прям вот полноценная. Тут даже, посмотрите, есть джинсы лежат, брюки кто-то шьет. И прям эти, как их, гвоздики, все это натурально. Но здесь, конечно, ничего не двигается. Это необычная машина, ножная машинка, видите? Здесь все прям в натуральном виде. Вообще классная вещь. Вот с обратной стороны так она выглядит. Видите, здесь даже что-то типа и написано. Без маркировки. Это не просто, так сказать, статуэтка, а это шкатулка. Это вот как раз та моя любовь, два в одном. И к шитью любовь, и к шкатулкам любовь, на крышке на самой вот это все. Ну, кстати, вот я думаю, что идеально эта шкатулка для каких-то швейных принадлежностей. Вот сейчас только мне эта идея пришла, возможно, для иголок. Здесь больше ничего не выдвигается, не отодвигается, но именно вот такая вещь. И в этой шкатулке у меня что еще? Конечно, еще одна швейная машина. Сейчас я вам покажу. Это брошечка вот такая. Швейная машина. Вот я несколько брошей имею именно вот с таким полукольцом. Я не сразу поняла, но мне одна из зрительниц написала, что это либо держатель для платка, либо для очков. В общем, прикрепляется брошечка с такой деталью, и сюда можно очки вешать, либо платочек какой-то повесить. В общем, вот так. Брошь это без маркировки, ну вот тематическая. В общем, коллекция у меня швейных машин тоже собирается. И, в общем-то, я, если еще что-то буду похожее, подобное встречать, конечно, буду покупать. А так у меня вот типа швейная коллекция тоже собирается потихоньку. Так, ну давайте отставим и, конечно, приступим к разбору моей находки. Что тут может быть интересного? Ну, в общем-то, даже если ничего нет интересного, то, как говорится, невелика, так сказать, потеря. Да? За интерес тоже надо платить. Я считаю, что это своего рода такой аттракцион, который, в общем-то, интерес тоже стоит денег. Так,
вижу, что что-то тут прям такое. Нет, еще открыть надо. Минутку. Опять сборная. Такая сборная. Как я уже сказала, небольшой, но, надеюсь, интересный мешочек. Так, это сюда, это сюда. Все, что в мешочках, убираю напоследок. Как правило, это всегда интересно. Тут даже с ценниками что-то. Ну ладно. А что тут запуталось? Вот так я не люблю вот это вот все дело. Так, ну ладно. Вот все, вроде разобрались. Браслет с эффектом кошачий глаз. Бусины. Возможно, серебряный. Но он большой. Мне он большой, например. Сразу вижу. Кстати, вот этот браслетик, тоже историю про этот браслет вам расскажу. Нашла тоже в одном из пакетов и показывала вам, мои дорогие друзья, и сказала, что сломана застежка. Да? Оказалось, что ничего не сломано. Оказалось, что браслет это серебряный, 925-я проба. Сияет, сверкает. И застежка, вот сейчас я вам покажу, да, застегивается так, что я как бы не сразу разобралась. Может, кому-то тоже как подсказка. Это моя идея, как говорится, поможет кому-то. Вот здесь маркировка. Да, и я застегивала почему-то вот сюда, заносила, да, и у меня как бы ничего не получалось. Оказывается, нужно вот в нижнюю вот эту планочку, и тогда прям до щелчка, видите, и держит прям очень хорошо. Вот с такой застежкой я впервые встретилась, так что если у кого-то тоже проблемы с этим есть, может подсказка пригодится. Так, ну мы идем дальше. Что тут у нас? Здесь есть маркировка. Это Ann Taylor. Ну и вот я сразу вижу, видите, нет, застежечка сломанная. А бусы сами такие прям, это бусы, да, так, вот, трехрядные, вот так в раскладке. Бусы такие интересные. Думаю, что не составит труда поменять, у меня таких застежек много, в принципе. Это что такое? Я сначала подумала, что это металлическое что-то, а это, видите, сочетание, в общем-то, бусины жемчужные, металлические, серые жемчужные, в общем, такие прям разнообразные. Ну ладно, не буду на этом долго останавливаться. Что это? Так, вот это что-то непонятное. Как это? Все, я поняла, мои дорогие. У меня похожих украшений тоже много есть. Это смысл вот такой, типа две таких, как сказать, кисточка, да, получается, кисточки висят, а здесь застежка, и здесь есть маркировка. А это Avon. Сейчас поближе вам покажу. Маркировка Avon. Ну, такие нежные. Обычные. Украшения от Avon я люблю. Нравится мне. Такая нежная. Змейка здесь нет. Ничего. Пробы никакой нет. Не серебро ли это? Так, нет, больше ничего не пишут. Так, ну ладно. И давайте приступим к тому интересному, что в этих пакетиках. Буду брать пакеты все по порядку. Что тут неизвестно. Тоже какие-то цепочки. Что-то стоило $2. И что это такое? Непонятное. Так, давайте сразу уберу. Не буду отрывать. Тоже у меня был печальный опыт. Дернула и, как говорится, порвала цепочечку. А теперь я, как говорится, наученная опытом, очень нежно все убираю. Так, ну я так поняла, что это что-то тут расстегивается. Сейчас, минуточку. Угу.
что-то тут расстегивается, да? Так, сейчас. Что-то я вот не поняла. Я предполагала, что это браслет и цепочка. Ну, что-то все тут не так просто. То есть вот эту я не могу вытащить. Если у кого-то есть подсказка. Вот так, давайте попробуем. Другим путем пойдем, да? Все равно никак. Я вот не поняла. Напишите мне, как вот... Или вот сейчас попробуем. Подождите. Все, рассоединила. Как хитро, да? В общем, это вот браслет. Да? На узкое запястье, между прочим. Мне, думаю, подойдет. И это вот такая цепочка. А у меня сейчас, знаете, еще идея какая возникла. Возможно, это кисточка от, как говорится, от цепочки, а не от браслета. Можно ли ее перестегнуть? Конечно, при желании можно, но не нужно. Думаю, что на цепочке тоже была такая кисточка. В общем, так, по поводу маркировок. Не вижу, но очень похоже на Сара Кавентри, вот само плетение, да, у меня такие цепи есть, здесь тоже. Если видите маркировку, напишите, пожалуйста, я вот тут вот что-то вижу, что-то написано на колечке на самом. Вот вы, может, тоже видите. Ну, в общем, вот такой комплект получился. Ну, думаю, что чистить его, конечно, надо. Почищу, в принципе. Ладно, идем дальше. Хочется рассмотреть все, так сказать, по-быстрому. Так, вот здесь вот сет. $5 стоил. И попал в этот мешочек, который мне вообще обошелся. $5. И здесь тоже что-то. Загадка на загадке. Ой, как тут. Да, ну ладно, надо сначала расстегнуть. Если это расстегивается. Что это? Вот это что. Так, здесь все работает. Здесь работает. И это вот такой комплект. Посмотрите, какая прелесть, между прочим. Какая прелесть. Прям прелесть прелестная. Посмотрите. Что-то я прям довольна. Думаю, что... Ну, посмотреть маркировку. Маркировок я вот так не вижу. Если вы видите, скажите. Комплект интересный. Такой прям непростой, бы я так сказала. Кристаллики. Кристаллики на месте. Все с ним хорошо. И мне кажется, вот он прям такой достойный. Посмотреть хочу. Маркировка бывает на швензах. Маркировки нет нигде. Если вы видите что-нибудь, то мне, пожалуйста, подскажите. Я, во всяком случае, не вижу ни на серьгах, ни на кулоне. Я думаю, что все-таки это современное, ну, может быть, 2000-е что-то. Может, 90-е. Но вообще мне вот этот стиль очень нравится. Носить этот комплект я точно буду. Сочетание, посмотрите, и золото, и червленое золото. Вот так перевернуть надо, да? Тут вам и, пожалуйста, и кристаллы. Вам, пожалуйста, тут и золото, и серебро. В общем-то, почему нет? Напишите свое впечатление. Как вот они? Вот так получается, да? Ну, такой классный комплектик. Здорово. Уже довольна. Так, ну ладно, как я сказала, буду брать все подряд. Значит, так и буду брать все подряд. Не знаю, что останется у нас на шедевр сегодня. Это вот такая брошечка, ради которой, собственно, я купила этот пакет. Стоила она когда-то $1.
не продалась. Надо будет хорошо срезать. Но вот эти вот так как бы это цепляют, что хочу снять, потому что маркировка может быть и на самой игле. Тоже так несколько раз было. Вы, мои дорогие зрители, мне эту тему подсказали. Теперь я очень тщательно смотрю не только там маркировку на самой броши, но и... Так, извините, за ногти, кстати, восстанавливаю после гель-лака. Строго не судите. В общем, снять не удается, смывать буду. Так вот, если есть маркировка, то в следующем видео я вам покажу. А так брошь старенькая. Вот обратная сторона, посмотрите, как будто из трубочек выполнена, да? Напаяны трубочки, детали. Она как сборная, то есть она не штампованная. Люблю я такие вещи. Сборные. Видно, что тут над ней потрудились. И пайка такая приятная. И обратная сторона матовая. Красивая. Тут вот что-то похожее. Нет, это не маркировка. Ну, в общем, маркировки я не вижу, мои дорогие. Если вы видите... Вот тут как бы площадочка, да, для маркировки. Но самой ее нет. И брошь красивая. Но ее надо помыть. Красивое броширование. Вот это сочетание матового и глянцевого золота и брошированного поверхности тоже красивая брошь. Так ее носить нужно. Мне нравится. Красота. Красота. Так, а здесь что? Вообще стоило 50 центов. И как раз вот, ну как шедевр, я не знаю. Хочу показать вам, что это. Сама посмотреть тоже хочу. Так, и это брошечка вот такая. А посмотрите, она старенькая. Старенькая. Так, как бы снять. Очень старенькая. Чудная, чудесная малышка. Со старым крючочком вот таким. И это буковка. Да? У меня, кстати, есть небольшая коллекция букв. Сейчас я вам покажу. Так, у меня есть... Ну, алфавит выпускали разные компании. Сара Кавентри. И вот это чудная брошь. Тоже Сара Кавентри. Да. Веточки, буковки, веточки. Сейчас покажу, какие у меня буквы есть. В моем алфавите вот такая. Вот, тоже из серии Сара Кавентри. Вот. Ну, такой, как сегодня я нашла, у меня такой, по-моему, еще нет. Вот такая буковка есть у меня, очень старенькая. Так, вот такая буковка, посмотрите, с ангелочком. Я уже, честно говоря, сама забыла, какие у меня есть. Что у меня есть. Вот такая буковка. Тоже из этой же серии. Вот такая буковка. Так, ну, кажется, все, да? Вот, как говорится, к алфавиту прибыло. Несколько букв, да, повторяется. 2 М-ки у меня, да, есть. 2 Л-ки. Ну, в общем-то, как вам, да? Коллекция чудная. Вот такая у меня старенькая. Впервые мне кажется, что она самая старшая. Самая такая возрастная. Что вы думаете по этому поводу? Вот как сама находка, эта брошь не шедевр, а вот, как говорится, догнала я до шедевра. Надеюсь, что вам сегодняшний показ тоже понравился. Всех люблю, целую, обнимаю. Всем мира, добра и красоты. Я с вами была Оксана. Увидимся в следующем видео. Всем всего хорошего. Пока-пока.